Всех приветствую на канале. В данном видеоуроке я вам покажу и расскажу, как вязать вот такой плотный, красивый узор по кругу. Данный узор я вязала из полиэфирного шнурочка 3 миллиметра, цвет пыльная мята. Но данный узор можно вязать и из трикотажной пряжи, и полиэфирным шнурочком 3, 4, 5 миллиметров, и даже 2 миллиметра. И даже если вы свяжете круг из шнурочка 2 миллиметра, он у вас будет плотным. То есть из 2 миллиметров можно вязать коврик. Я покажу этот круг. Такой узор подойдет для вязания сумочек круглых, для вязания ковров, для вязания салфеток. То есть, в принципе, много чего можно им связать. Вот изнаночная сторона, как выглядит. Узор очень плотный. И еще данное видео является первой частью по вязанию сумочки. То есть, вот эти кругляши, я еще его довяжу, мы будем, это как первая часть по вязанию круглой сумочки. Именно вот этим вот цветом пыльная мята. Также здесь я вам подробно расскажу, как вязать такой узор, как связать такой круг, а уже в следующем видеоуроке мы будем вязать далее сумочку. И расскажу подробно про все инструменты, что нам необходимо для вязания. Итак, вязать будем крючком номер 4. Итак, изначально берем шнур и делаем колечко. Заводим вот таким вот образом шнур, берем крючок и вытягиваем и провязываем первую петельку. Провязали первый столбик. Далее нам надо еще провязать 5, то есть всего 6 столбиков без накида. Второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Итого, то есть у вас, чтобы когда вы смотрите, да, получилось 1, 2, 3, 4, 5 петелек. Стягиваем наше колечко, только не полностью, потому что когда мы будем провязывать второй ряд, у нас должно быть здесь отверстие. То есть после провязывания второго ряда мы кольцо стянем полностью. Вот такое вот отверстие у нас должно быть. Берем вот эту ниточку и под первую косичку с изнаночной стороны заводим крючок и вытягиваем нашу петельку. Вытянули и закрепили петлей. То есть, если посчитать косички, всего, включая вот эту вот, которая идет как соединительная петелька, когда мы уже закрываем ряд, должно быть 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Итак, далее смотрите, как мы провязываем узор. Далее, по правилу идеального круга, второй ряд у нас увеличивается на 6 столбиков, поэтому во втором ряду у нас уже будет 12 столбиков. Мы заходим сразу же под первую косичку, вытягиваем петельку и идем в основание нашего круга, вытягиваем еще одну петельку. 3 петли на крючке. Провязывать будем, когда ниточка у нас не сзади, а мы захватываем ее спереди. Провязали 1, еще раз под ту же петельку, так как во втором ряду это у нас под каждую петельку будут прибавки, то есть мы под каждую петельку будем провязывать по 2 столбика, поэтому и провязали. Под вторую петельку идем, под косичку, в основание, провязали. Снова под ту же петельку. Еще раз повторяю, что в каждую петлю мы делаем прибавки, то есть провязываем по 2 вот таких вот столбика. И таким образом под каждую косичку. Третья косичка у нас, третья петелька. Вытянули короткую петлю, идем в основание, 3 петли на крючке, провязали спереди.
снова под эту же петельку и провязали. Итак, 6 петелек, 6 столбиков у нас уже есть, остается провязать еще 6. Идем под следующую косичку, вытянули в основание, провязали, вытянули в основание и провязали. Остается 2 петли, вот эта петелька и эта, которая была такой соединительной. Итак, довязываем наши оставшиеся 2 петли, каждую по 2 столбика. Ниточку захватываем спереди. И остается вот такая вот петелька соединительная, да, мы ее захватываем вот таким вот образом, чтобы захватили и переднюю, и заднюю петельку. Вытянули петлю, провязали раз и еще раз провязали. И теперь считаем. То есть второй ряд у нас должно появиться на 6 столбиков больше. Считаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, как закрываем ряды? Вытягиваем вот эту петельку нашу. И смотрите, есть вот такая петля перед первым столбиком. Нам нужна же петелька, которая соединяет первый и второй столбик. Мы заходим с изнаночной стороны, вытягиваем эту петельку и закрепляем воздушной петлей. Все, мы провязали наш второй ряд. Теперь хвостиком немножко еще можно стянуть, чтобы здесь отверстия совсем не было. Вот так вот стягиваем, и в принципе хвостик с изнаночной стороны можно будет спрятать. Далее по правилу идеального круга следующий ряд у нас тоже должен увеличиться на 6 столбиков. Итого должно быть у нас 18 столбиков. То есть теперь прибавки мы будем чередовать с одиночными петлями. Смотрите, как мы далее вяжем узор. Очень подробно смотрите. Так, заходим сразу же под первую косичку, вытянули. И далее мы будем заходить, сейчас вам покажу, другим крючком. Вот нам нужны вот эти вот полупетли. Видите? Вот как с изнаночной стороны они выглядят. Вот с изнаночной стороны крючок должен выходить вот под перемычку. Сейчас буду показывать. Вот они такие полупетли. Причем, провязывая полупетли, мы идем не в эту полупетлю, а делая шаг назад. То есть с третьего ряда и дальше мы будем вязать вот таким вот образом. Вытянули петельку, шаг назад, не в эту полупетлю, а вот в эту. Вынырнули, видите, под вот этой вот перемычкой. Вытянули петельку и провязали спереди. Сейчас мы под первую косичку провяжем 2 столбика, под следующую косичку 1 столбик. То есть в третьем ряду мы чередуем. Я вам уже об этом говорила, по правилу идеального круга. То есть всего наших петелек в третьем ряду будет 18. Под первую косичку мы провязали 2 столбика, под следующую косичку заходим, делая шаг назад под полупетлю. Они сначала идут туговато в этом ряду, далее у нас будет получше. Вытянули и провязали. Здесь отлично видно, что под первую полупетлю у нас идет 2 столбика, потом 1 столбик. То есть вот этими длинными петельками мы и будем считать наши столбики в ряду. Итак, под следующую косичку мы снова провязываем 2 столбика. Не забывайте, что мы вытягиваем под косичку петельку и делаем как бы шаг назад. То есть не в следующую полупетлю, а в предыдущую. Крючок с обратной стороны заходит вот так, под перемычкой. Вытягиваем и
провязываем. Так, то есть сюда под эту петельку мы провязываем 2 такие петли. И провязываем спереди. Отлично видно, как чередуется. 2 петли, 1, 2 петли. Далее снова под косичку мы сюда провязываем 1 петлю, шаг назад. Так, под эту косичку мы снова провязываем 2 петли. Провязали 1 и провязали 2. Под следующую косичку 1 петлю. Один столбик, скажем так, потому что это не столбики с накидом, ну такие вот определенные столбики. Итак, до конца ряда довяжите, чередуя 2 столбика, 1 столбик. Итого мы потом посчитаем столбики, у нас должно быть их в 3-м ряду 18. Итак, у нас остается последняя петелька. Это петелька, которая такая соединительная при закрытии ряда. Я уже об этом говорила. И под нее нам необходимо провязать еще 1 столбик. Вытянули петельку, шаг назад, вытягиваем, провязываем. Смотрите, как посчитать данные петли, себя проверить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Считаем вот эти длинные. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. В этом ряду 3-м у нас и должно быть 18. Вытягиваем эту нашу петельку. И здесь вот эта петелька первая нам не нужна. Нам нужна петля, которая между 1-м и 2-м столбиком. Вытягиваем. Подтянули петли и провязали воздушную петельку закрепительную. Все, у нас получается вот такой вот плотный круг. Сейчас переходим к вязанию 4-го ряда по правилу идеального круга. Опять же, 4-й ряд увеличивается на 6 вот таких столбиков, и расстояние между прибавками уже будет 2 столбика. Начинаем, заходим под косичку и делаем шаг назад. Вытягиваем нашу петельку, провязали. Мы сделаем сначала 2 одиночных столбика, потом прибавка под следующую косичку. Выходим на изнаночную сторону, провязали. Провязали 2 одиночных в следующую петельку и делая шаг назад. Вот видите, здесь она в предыдущем ряду была одиночная, сейчас мы сюда сделаем прибавку. То есть таким образом будем стараться и чередовать. Где у нас в предыдущем ряду не было прибавок, значит сюда можно делать прибавки. И обязательно, ну, правило, в 4-м ряду у нас прибавки через 2 одиночных столбика, потом идет прибавка. Сюда вяжем прибавку. Раз. Два. Следующие у нас опять идут 2 одиночных столбика. Провязываем 1. Следующий тоже у нас одиночный. Провязываем 2. И потом идет прибавка под следующую косичку. 1. Шаг назад. Прибавка. Все, таким образом вяжите до конца этот ряд. Не забывайте, что последняя петелька — это вот эта петелька, которая соединительная при закрытии ряда. И опять с вами просчитываем. В 4-м ряду 24 столбика. Итак, мы с вами довязываем наш 4-й ряд. Смотрите, просчитываем петельки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Закрываем, опять же повторяюсь, первую петельку
мы не трогаем, мы идем та петелька, которая между столбиками. И вытягиваем нашу длинную петлю, подтянули, чтобы вот эта петелька стала такой же, как и все остальные, и провязали воздушную петлю, закрепили. Переходим к пятому ряду. Пятый ряд по правилу идеального круга опять же увеличивается на 6 столбиков, то есть в пятом ряду у нас уже будет 30 вот таких вот столбиков. Итак, опять же, прибавки делаем, расстояние между прибавками уже 3 столбика. Итак, сделаем первую прибавку, далее провяжем 3 одиночных. Так как в предыдущем ряду, вот здесь у нас 2 были одиночные, здесь была прибавка. То есть здесь в первой и во второй можно делать прибавку. Сделаем прибавку под первую петельку. Не забываем, как крючок выходит с изнаночной стороны. Сейчас еще раз покажу. Вытянули. Провязали и сюда еще один раз. Раз. Опять же сюда. То есть здесь у нас сразу идет прибавка. Далее мы провязываем 3 одиночных. Раз. Два. 3 одиночных провязали, и далее снова у нас следует прибавка. Смотрите, здесь была прибавка, 3 одиночных, и далее снова прибавка в столбик, который в предыдущем ряду был одиночным. То есть чтобы мы прибавку над прибавкой не делали. Раз. Два. Итак, вяжем до конца наш пятый ряд, да, чередуя 3 одиночных столбика и прибавку. Всего должно быть 30 таких столбиков. Итак, пятый ряд у нас получилось 30 вот таких столбиков. Расстояние между прибавками 3 одиночных столбика, закрываем ряд. Еще раз повторюсь, закрываем. Первая петелька нас не интересует, а вот эта петля, которая между двумя столбиками. Берем нашу вытянутую петлю и провязываем воздушную петельку. Все, пятый ряд мы провязали. Далее следующий ряд, шестой, опять же, у нас расстояние между прибавками уже будет 4 столбика, и в ряду у нас получится в шестом 36 столбиков. Итак, можно, смотрите как, в принципе, прибавки делать вот раз, два, три, там, где у нас были одиночные столбики. То есть я изначально делаю, выбираю место, где я сделаю прибавку, а дальше я уже считаю 4 одиночных прибавка, 4 одиночных прибавка, и довязываю еще в конце ряда, сколько мне необходимо одиночных. Итак, провязываем первый столбик. Первый у нас будет одиночный. И второй у нас будет одиночный, так как в прошлом ряду здесь была прибавка. А далее мы, давайте еще провяжем один одиночный, третий одиночный и сделаем прибавку. Раз, вот здесь у нас прибавка, а до прибавки мы провязали 3 одиночных. Поэтому, соответственно, мы сейчас между прибавками будем провязывать 4 столбика, а в конце ряда, так как у нас в начале было 3 одиночных, мы провяжем еще один одиночный столбик. Более подробно я вам, когда буду довязывать, покажу. Смотрите, прибавка, далее вяжем 4 одиночных столбика.
2, 3 и 4. Делаем прибавку и далее по кругу в конце ряда. Далее по кругу мы идем, просто чередуем прибавка и 4 одиночных столбика, как я и говорила. В конце я вам покажу, что надо еще довязать, чтобы у нас, чтобы закрыть ряд, чтобы у нас все было ровно. Все, далее вяжите самостоятельно до конца ряда. Я еще в конце ряда покажу. Итак, я покажу, как я закончу 6-й ряд. Смотрите, мы провязали 4 одиночных столбика, да, сейчас у нас идет прибавка. Раз. И 2. И так как мы начинали с 3 одиночных, прибавка, да, а у нас между прибавками должно быть 4 одиночных, то мы обязательно в конце, вот здесь даже оно само явно видно, что мы провязываем последнюю петельку, просто одиночную, чтобы между прибавками у нас было ровно 4 столбика. Все, провязали одиночный столбик, вытянули петельку. Опять же, первую петельку пропускаем, заходим под эту, которая между двумя столбиками, вытягиваем нашу петлю и закрепляем ее. Вот таким вот образом. Вот 6-й ряд, 36 столбиков. И далее все остальные ряды мы вяжем по такому же принципу. 7-й ряд у нас будет уже 5 столбиков одиночных между прибавками, 8-й ряд 6, 9-й ряд 7 и так далее, пока вам, вы не добьетесь нужного размера. Смотрите, как красиво, какой плотный узор. Еще раз повторюсь, что даже шнурочком из 2 миллиметров можно вязать себе такой круглый коврик. И даже используя шнур 3 миллиметра, можно вязать круглую сумочку. Обычно я это делаю шнурочком 5 миллиметров. Итак, я свяжу еще размер побольше, покажу вам, измерю, покажу, что у меня получилось. А те, кто хочет вязать со мной такую круглую сумочку, все остальное, то все, что нам необходимо будет при вязании, все покажу в следующем видео. Итак, посмотрите, что у меня получилось. У меня круг 11 рядов и, если мерить в диаметре, 19,5 сантиметров. Итак, если вы, так же как и я, будете вязать такую же сумочку-кругляшку, просто вяжем таких 2 детали. Можете по одной сначала, ниточку не обрываем, потому что далее перейдем на боковинки. А вообще узор очень идеален для любого шнура, в принципе, и для любой толщины, и для тонкого, как я вам говорила, и идеален для вязания салфеток, сумочек и ковров. Смотрите, вот изнанка. По-моему, очень красиво. Вот лицо. Даже не видно, вот с таким переходом, смотрите, даже не видно, в принципе, где сделан был переход. Круг получился идеальным. Вот как он смотрится со всех сторон. И несмотря на то, что это шнур всего лишь 3 миллиметра, смотрите, какой плотный. И вот этот круг у меня без влажно-тепловой обработки, то есть он идеально держит форму. Поэтому если вам был полезен мой мастер-класс, видеоурок по вязанию такого узора по кругу, ставьте, пожалуйста, ваши лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока!